приснился как-то сон про автовождение. Будто все участники нашего движения стали вежливыми вдруг, стали вдруг внимательны. И водитель пешехода никогда по матери. И мигалок больше нет, нет флажков с талонами. На дорогах все равны, как перед законами. Только скорой иногда это разрешается, если в скорости больной там еще нуждается. Эх, дороги, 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 дорогих и не очень авто. Ведь навряд ли отпустят нам боги на спидометре жизни за 100. Тут меня толкнули в бок, хватит спать, Серега.